У нас в экопарке настоящий бэби-бум. Родились малыши у наших кольцехвостых лемуров. Сначала, пока они маленькие, они держатся на животе и с возрастом перебираются ближе на спину. Посмотрите, как держатся малыши на маме. Они еще не умеют прыгать, но уже умеют цепляться. Малыши, как маленькие шпионы, внимательно наблюдают, что происходит в группе и одновременно учатся взаимодействовать со своими сородичами. В обществе у лемуров Царит матриархат. И с самого детства малыши цепляются за свою маму и знают, что мама для них самое главное существо. На спине у мамы лимурята чувствуют себя как в люксовом номере. Всегда тепло и всегда доступ к безлимитной еде. У кого взгляд как у джедая, а прыжок как у ниндзя? Конечно, это у наших кошачьих кольцехвостых лемуров. Наши маленькие лимурята впервые сегодня видят камеру. А увидеть их вживую вы можете у нас, как всегда, в фильмах экопарке.